Музей нас називається шляхами Донбасу, і якраз оцей шлях ми з вами сьогодні пройдемо. І на цій дорозі, а, саме перше, що ми бачимо, це а, блокпост, як знову ж таки той форпост, який стояли на а, кордоні нашої області, для того, щоб запобігнути просуванню сепаратистів, просуванню російської угрози в нашої країни. А, коли ми будемо йти по цій дорозі, а, ми, звичайно. А, нам будуть допомагати медики та волонтери. І а, такий банер ви можете побачити з нашими медиками, з нашим аеропортом, який прийняв а, не одного пораненого, а тисячі українських військових. Давайте ми пройдемося колом, тільки обережно. Идея родилась еще, скажем так, в конце весны 2015 года, когда мы только пришли с войны, да, увидели. Мы знали, что там во многих маленьких уголках, в школах, в садиках, да, там в институтах волонтеры привозили и уставили такие уголки памяти, да, когда там всякие экспонаты пытались людей приобщить к войне, но мы решили, что нужно сделать что-то большое, грандиозное, для того, чтобы показать, что война происходит там и что это такое. Потому что очень много людей, которые не понимают, не хотят, не хотят верить, рассказывать, что это не наша война, да, не мы там воевали, не мы вас там посылали. И вот задача этого музея – это показать тот гражданский подвиг всех жителей Днепропетровщины, Днепровщины, да, что очень большое количество людей вложило толику своей души для того, чтобы приблизить час нашей победы. Все то, что происходит сейчас здесь, весь тот мир, вся эта тишина, все это спокойствие, оно все-таки благодаря тому, что происходит там. И вот для того, чтобы любой обычный гражданский человек, он понял и мог прикоснуться к тому, что происходит у нас на востоке страны, вот мы построили, сделали эту экспозицию. Спасибо. Мы объединили у себя очень большое количество, скажем так, патриотов нашей страны, настоящих патриотов, не словарных, да, а именно действующих. Вот. И большинство экспозиций, которые здесь представлены, большинство экспонатов, это все реальные боевые, скажем так, вещи, да, которые привезли оттуда. У нас караванами прям волонтеры нам привозили по заказу, мы говорили, где что взять, что привезти. У нас сегодня открытие первой части, мы планируем еще, я надеюсь, до конца года мы успеем открыть два больших зала в Диораме. Это начальная наружная экспозиция. Музей абсолютно бесплатный. Работать он будет с утра до вечера, да, там, ну, я думаю, там с 9 до 5 до 6, это мы с музеем больше уточним. Вот, вход абсолютно свободный, будут организованы группы. Техники у нас представлено много экспонатов различного рода, да, я сразу задам вперед, что мы планируем расширить эту технику, потому что не все у нас рослось, как мы хотели. Это такое легкое да, признание. Вот. Потому что военная техника должна воевать, это наша позиция такая. Соответственно, как бы все экспонаты, которые здесь, они демилитаризированы. Они не могут принимать ни при каких условиях участия в боевых действиях. Поэтому здесь представлено только то, что уже ну, одна только ЗУшка наша, которая собрана из четырех, ну, из трех разбитых ЗУ, две из которых погибли в Иловайске, одна из которых погибла под Дапом, да, то есть она собрана макет, вот, с боевыми, вы увидите там отверстия, те, которые оставлены осколками российских градов, российских минометов, вот, и все остальное точно такое же. Сколько всего экспонатов? А мы гильзы будем считать? Ну, примерно Если не считать гильзы, то порядка 300-400, если считать с гильзами, то у нас только одних мешков с гильзами на десятки тысяч. Когда люди смотрят, хоть чуть-чуть, кто-то задумается, кому-то подскажет, кто-то сам задумается. И хоть чуть-чуть поймут. Те, кто там не задумывается, живут своей мирной жизнью, но они будут идти все равно здесь на праздники, где-то с детьми зайдут, пройдут. Может кто-то зацепит. А если не их, то хотя бы их детей. Это, наверное, еще более важно, чтобы дети уже жили нормально, правильной жизнью. Я обожаю Дуже потрібне таким музеи, щоб люди бачили, еще там ни в коем случае не надо забывать, думая, что это все как бы шутка в игру. Но ну, это правильно, это все правильно, это, это нужно людям, они должны знать. Просто это крик и плач души, и мороз по коже. Пусть это такие банальные слова, но это действительно ну, словами это не передать. Это надо все прочувствовать, увидеть, ценить надо. Помнить обязательно. Ну, можно говорить много, но это просто слова. Прежде чем делать поспешные выводы, вы должны понимать. Прежде, прежде, прежде всего думать головой, а не теми лозунгами, которые им кто-то навеивает.